Ну вот, как обещали, к Сергею Таргонскому обратились, он нам еще покажет обрезку груши. Оказывается, она отличается от обрезки яблони. Всех приветствую на канале у Виктора. Пару слов про грушу. Груша отличается немного от яблони тем, что яблоня имеет трехлетний цикл образования плодов. У груши это происходит немного позже. Это 4, 5, 6-летний цикл формирования урожая. Так вот, для обрезки груши нам важно, чтобы в кроне были вот эти 5-6-летние ветки, на которых потом формируются плодовые почки и плодовые образования. Ну, возьмем, к примеру, ветку, любую ветку. Вот растет ветка. Судя по толщине этой ветки, уже лет 7. Самое основное, чтобы на ветке было очень много вот этих обрастающих плодовых образований. Есть еще также вегетативные, тоненькие, длинные побеги. Иногда они волчкового характера, иногда просто однолетний прирост. Поэтому нам вот эти однолетние не нужны, потому что они не дают плодов. Нам дают плоды только вот эти многолетние корявые кривые веточки. Поэтому что я делаю? Обратите внимание, как у меня формируется вот эта вся плодовая древесина. Вырос однолетний прирост когда-то, видите, я срезал его на пенек. Со среза пробудился новый вегетативный побег, потому что грушу очень трудно остановить и заставить плодоносить. Параллельно с вот этой плодовой веткой, вегетативной веткой, растут и плодовые. Видите, образовалось одно плодовое образование, выросла еще одна вегетативная ветка. И я ее тоже подрезал. И эта уже ветка остановилась и перешла полностью в плодовую. Видите, все, вот эта вегетативная ветка не растет, образовались только плодовые ветки. То же самое мы стараемся заставить вот эту ветку стать плодовой. Потому что если мы ветку оставим в таком виде, она вся заплодушится, и много будет плодовых веток, и она либо согнется, либо вообще потом сломается. Мы что делаем? Мы срезаем опять на 1-2 почки. И чем ветка тоньше становится, вот эта вегетативная, тем быстрее она станет плодовой. Поэтому я прогнозирую, что в этом году вот этот побег даст маленькую короткую плодовую ветку, и полностью вот это плодовое звено остановится в росте. И будет только плодоносить, не давать вегетативной ветки. И то же самое делаем дальше. Все вот эти длинные ростовые вегетативные ветки мы срезаем на коротенький пенек, заставляя их превращаться из вегетативных в плодовые. Видите, вот так обрезана у нас ветка. Сняли длинные однолетние приросты, оставили только плодовые. И вот на этих ветках будет происходить основной урожай. То же самое с следующей веткой. Ветка эта сильно выросла, нам она не надо, мы опять же пытаемся вырастить плодовые ветки. Проходим по кругу, срезаем однолетний прирост, оставляем многолетнюю плодовую древесину. Вот так убираем все эти длинные побеги и заставляем наши побеги становиться не вегетативными, останавливаться в росте и формировать очень большое количество вот таких кривеньких почек, которые будут нам давать урожай. Это, в принципе, основные посылы для формирования груши. Это Сергей обрезал грушу сорт просто Мария, а это сорт как Чижевская. Он? Чижевская. Вот вот этот сорт себя ведет немножко как-то по-другому. Сейчас Сергей объяснит, в чем вообще. В том, что груша в особенности своей, в большинстве своей по сортам очень сильно рослые однолетние приросты. На месте среза растет 2-3 новых побега волчковых, и очень трудно их остановить. Поэтому это нужно делать для того, чтобы нам не растить ветки, а получать урожай. Вот была, к примеру, такая ветка, которая сильно растет однолетний прирост. Мы однолетний прирост опять же удаляем на коротенький пенек, буквально одна почка. И полностью чистим эту ветку, оставляя только плодовые. И вот что в итоге получается. Была такая заросшая ветка. Я убрал
сильно рослые однолетние побеги и оставляю лишь только плодовые, на котором мы будем получать урожай. В общем, Таким так мы образом, я формируем пройду все полностью. полностью всю Вот грушу, из этого леса оно превратится вот в такие да, э, кракозябрики. пенечки. Да. Ну что, спасибо Сергею Таргонскому за такую подробную консультацию. Я думаю, всем все будет понятно. Если что-то непонятно, пишем комментарий. Сергей будет по мере сил и возможности отвечать. Так что Пожалуйста, всем спасибо, всем пока.